Друзья мои, с вами снова курьер культуры города Долгопрудного. Наш заснеженный город сегодня заснежен больше обычного. Идет метель или пурга. Ассортимент культурных мероприятий, прямо скажем, невелик. Алиса в стране чудес. И вот уже прошедшая выставка продажи белорусской обуви и курток. Да, поэтому ждать пока больше нечего. А метель метет, сильный ветер. Посмотрите, срывает с деревьев сучья. Так что будьте осторожны, те, кто сегодня куда-нибудь направляется. Порывы достаточно мощные, много снега. Вслед за тем, как это сделал австралийский исследователь Антарктики Моусон, мы могли бы назвать это место House of Blizzard, то есть дом пурги. Вот такие вот дела, товарищи. Пока.